Это финальная часть э, сериала Близняшки. Наступило утро. Эх, нужно скорее. Так, я думаю, им пора уже рассказать, что мы переезжаем. А то э, долго скрывать я не могу от них. Так, все. Девочки. Да что? Мама, что это у тебя за письмо? Держите, прочитайте, что мы переезжаем, ура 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 тихо, девочки. Да, мы переезжаем, собирайте вещи и будем уезжать. Нам на самолет и еще надо пойти. У нас только два часа. Ура ура, ура все, мам, мы переоделись. Держи. Хорошо, девочки. Собирайте вещи. Так, хорошо. Вроде собрались. Пойдем, скажем маме. Мам, мы собрались. Я тоже. Пойдем быстрее. Все, ключ оставляю здесь. Пойдем быстрее, девочки. Быстрее, быстрее, девочки. Вот, вот. Сюда. Быстрее, девочки, идем за мной. Так, девочки, что вам взять покушать? Э, нам шоколадки и соки, да? Да. Не, мы, я хочу чипсы и сок. Ну, а я тогда сок и шоколадку. Хорошо, девочки. Так, все, девочки, поели быстро, пойдем на самолет. Так, мы не опоздали? Нет, самолет уже через пять минут. Хорошо. Так быстрее, пойдем, девочки. Садитесь. Так, все. Мы уже прилетели. Фух, наконец-то пойдем, девочки. Смотрите, какой хороший дом. Пойдем, девочки. Я вам все покажу. Вот здесь, короче, бассейн пойдемте, это ваша комната вот, смотрите какая большая, ого у нас меньше была, пойдем, это кухня, а это моя комната, извиняюсь ребят что нет ванны, просто не хватило места на ванну, ну и это э, был окончай, э, это был э, это была последняя часть сериала близняшки, финал я надеюсь, вам понравился этот сериал. Следующий сериал будет называться Отель. Пока.